Його гладіолуси ростуть в багатьох містах та країнах світу. Прикрашають особняки Брітні Спірс та Арнольда Шварценеггера. Вони є в колекції Святослава Карчука. Шановні глядачі, сьогодні у нас в гостях український містер гладіолус селекціонер Олександр Васькін. Олександр, добрий день. Добрий день. Пражні поціновач гладіолусів відомий серед квіткарів селекціонер Олександр Васькін. Людина, яка закохана у свою роботу, яка прокидається та засинає з думками про свою справу. Людина, яку не покидає натхнення та жага творити прекрасне. Олександр поєднує в собі таланти і селекціонера, і бізнесмена. Завдяки його творчій роботі про Україну дізналися як про країну, де люблять і вміють створювати красу. Його компанія під назвою букет» – це 20 гектарів землі з унікальними, власноруч, виведеними сортами гладіолусів та пів гектара сухоцвітів. Все в житті починається з малого. Як виник у вас інтерес до квітів? Спортивне минуле е, інтернат по профілю футбол. Ну і якби. Мабуть, того домашнього затишку не завжди вистачає, і тому людина, мабуть, шукає і проявляє себе як, би, як магніт, яка привносить в своє життя щось таке красиве, що спасає його світ. Отвірно, гладіолос якраз встретился для того, щоб немножко обогріти. ну быть каким-то талисманом, быть каким-то оберегом. И вот с этого момента, с момента э, спортивного интернатовского детства и пошла вот такая вот дружба э, уже еще тогда маленького мальчика Васькина с э, э, с громадным миром семейства Ирисовых. А я знаю про то, что вас в детстве называли другим Блохиным, у вас было гарни физические данные. Вот, только еще сказали про это правильно. Вот Но... скажите, вы никогда не жалковали про то, что зубы саме на професії селекціонера, а не футболіста. Ну, як виявилось, муж мужські здібності можна проявляти і в фізичному вихованні, і в успіхах в футболі. Е, і я і зараз продовжую немножко играти на лімітському рівні. Угу. і в е, значит, также вполне в какой-то интеллектуальной, душевной, духовной обстановке самореализовываться. Поэтому оно вот как троянда виноград, красиво и корыстно, угу. так и в моей судьбе переплелись и увлечения футболом, и вот увлечение значит, созданием сортов и накопительством вот этой коллекции. Створение сорта – это объемная работа, так, с безлечью нюансов. Чему самое вы эту увагу, створяючи новый сорт? Дуже хорошее питание. Mm -hmm. ну, мы проецировались как хозяйство, которое узкоспециализировано, хотело бы выводить сорта промышленного характера, ну, уделяя внимание не только красоте цветка, mm -hmm. а промышленным качествам. А в промышленном качества входят это коэффициент размножения комплексная устойчивость против болезней и вредителей и максимальная широта его адаптационная к разным местностям проживания угу. я значит на нашем разогреве вам рассказывал что один из самых красивых снимков моего сорта чебурашка пришел в этом году с тюмени где было удивительно что он уже являясь южанином и ну, выходец херсонской области а оказался так далеко и вот один из ярких снимков как раз э, оттуда да поэтому mm -hmm. э, вот как бы эти как раз качества которые вот носят наши растения позволяют им победить конкурентов и распространиться так широко а значит нести нескромно говоря славу селекционера который их получил э, приносить пользу промышленникам которые не ради э, только банальной красоты э, хотя они наверное сказать так неправильно э, а и ради какого-то прагматичного результата выращивания, это все же целая отрасль цветоводства, получают новые растения и радуют дальше себя экономическим достатком, а там тюменьцев или екатеринбургцев, или западноукраинские земли тоже очень много получили нашего материала, много и за пределами нашей границы украинской, и поэтому вот как бы это очевидно вот основные столпы на что мы обращали внимание. Акцент. Ну и, конечно, на цветовую гамму, на тенденции было принято на заре занятия этим, как бы искусством, позвольте это себе это сказать, ловить свои вкусы, ловить свои, значит, предпочтения на цветовых пятнах. Вот просто красный, просто белый, просто розовый а мы старались работать в ладдиоосах э -э -э, разноцветных гам э -э, ну, формы баттерфляй, бабочки. мы хотели делать лицо какое-то необычное, отлавливая какие-то крапинки, конопушки внутри этого цветка. И вот как бы увлечение такими нестандартными вещами, уходя в гаммы такие как шоколадные хотя это было не принято. Вот чек хотел красного, вот красного и все. Да. А мы вот э, старались, ну, войти, может быть, в резонанс с сегодняшними вкусами, uh -huh. но зато э, думая о будущем, что тогда, когда сорт размножится до э, массовых масштабов, у нас уже будут э, те сорта, которые будут востребованы новым уже современным обществом. Uh -huh. Поэтому этот как кутерье ткет э, не всегда на сегодняшний день э, ткань или создает uh -huh. костюм. Иной раз он опережает время, ну и время его оценит со временем. Скажіть, а як Ви вважаєте, чи потрібно оновлювати колекції і якщо так, то як часто Ви це робите? Колекція покупається кожен рік, uh -huh. е, вибирається із сьогоднішнього. благодаря виставкам, є показові виступлення авторів в різних місцях. І з цього всього вибирається найкраще, е, і це вже є тією закладкою, на базі чого стає новий сорт. Uh -huh. Тому е, закупки відбуваються кожен рік, а багато сортів проявляють себе як донори того чи іншого качества, то лише ростового. то ли красивая каемочка, как сорт Хичкока, а там, например, красный с белой каймой. Да, он 37 года, но он американец, но он, ну, как бы был долгое время донором каймы и вот этого носителем этого гена. Поэтому у меня до сих пор этот сорт есть и вот как просто как икона того стиля. Вот то же самое, иной раз белый имеет много оттенков оттенок зеленого, серого, какие-то розовые тычиночки, какой-то там грязноватый пестик и прочее, прочее. А если кто-то выводит растение идеальное, чистое, отбеленное, это в белом цвете очень ценится у цветоводов, вот этот э, донорский признак, он тоже должен быть закреплен, значит, оставлен в коллекции. Вот так по ряду признаков, там... По тем же признакам, которые я ранее повествовал, mm -hmm. например, промышленное качество. И с этого всего и слаживается э, портрет коллекции. Ну, из чего потом селекционер, как кубики Рубика, mm -hmm. начинает крутить и создавать свои растения. Зачастую проведение э, ведет его э, в другом направлении. То есть появляются сюрпризы. Человек хочет... Э, Одни моменты. Например, от сорта Emerald Ripple зеленого с сиреневыми конопушками у меня получился э, сиреневый сорт «Казачка». Э, ну, Да, не неожиданно. Скажите, а как долго нужно работать над выведением нового сорта? Приблизно. Срок э, жесткий, сложно сказать, все же угу. это удача или неудача. Но полбеды увидеть окраску сорта, полбеды увидеть цветонос, в частности гладиолуса проверить его на какие-то качества, э, ну, коэффициент размножения, болючесть, легкость во время хранения. Э, Еще есть такое понятие э, в научном мире, обзывающееся как мутагенез, э, и, э, ну, это э, Нужно еще проверить, есть ли э, какая-то э, изюминка, проявится ли э, в дальнейшем э, uh -huh. в рамках этого сорта. Э, гетерозисные силы иной на, и на раз в первое поколение, как только сорт создан, э, его делают пышным, высоким, с э, нужным пятнышком тебе в зеве, uh -huh. э, с регулярностью этого пятна. А потом через один цветок выпадает пятно. Это уже брак. Там угу. искривление колоса, что-то еще, и поэтому, чтобы как выдержать это как э, вино, э, нужно 5-10 лет покультивировать это растение и только после этого присваивать угу. ему понятие сорт и сеянец. Долго. А, э, э, да, долго. 10 лет, угу. и вот тогда ты имеешь, ну, как на мой профессиональный взгляд, право сказать, вот есть состоялся сорт морская раковина, он рождет повсеместно. Ну. Не скромно, но факт. Uh -huh. Вот. Или вот то, что мы в Тюменские события описывали, что... Чебурашка оказалась с юга Украины, Херсона, Тюмени, ну и так далее. Вот это и есть качество работы. То есть создавать сиюминутные вспышки яркие, которых не могут культивировать люди из-за того, что растение вымирает. Где-то ген летальности в растении mm -hmm. сидит, и он соседствует с красотой. И растение просто не э, конкурентоспособно. Вот. Mm -hmm. Этого допустить нельзя, и поэтому каждый автор, если поставил перед собой такие задачу, вернуть. Природа каждый год убирает какое-то растение из жизни, mm -hmm. какой-то вид пропадает. А селекционер появляется и он возвращает, его, ну уже на дачу. Mm -hmm. вот. Если ты уже занялся таким э, миротворчеством глобальных масштабов, то ты должен качественно подходить к своей работе. Mm -hmm. 10 лет, ну, ориентировочно. А у вас есть улюбленный сорт в вашей селекции? Фаворит. Ну фаворитов декілька, uh -huh. але ж в нашій житті мама займає дуже центральну часть порадившись. Тобто сім'я допомагає правильно вам? Так. Це сімейний бізнес. Сімейний бізнес. Uh -huh. да, тому І І ми надіємося, що далі будуть продовжувати це продовжати. Так вот, когда-то я показал несколько ярких растений, и мама просто определила наиболее интересный вот, вот этот. Mm -hmm. И я его назвал «Мамина любовь». Вот, собственно говоря, пожалуй, это, mm -hmm. это растение одно из самых любимых. Ну и, пожалуй, первый успех – это морская раковина. Это сорт, который вот получился с такой немножко серебряной растушевкой. Это называется в цветоводстве и в колористике «муар». Вот, по малиному фону появился муар. Это мне вот невероятно понравилось. Это невероятно понравилось цветоводам, которые дальше его культивируют. И это, вот, пожалуй, два любимца. Mm -hmm. Из последних, пожалуй, чебурашка. Из последних того, что mm -hmm. вот было получено. Лососево-розовое растение э, с разными каемочками. С. чебурашка? Э, э, да. Ну, э, пользуясь э, вашей э, добротой, и, так сказать, отношениями э к красоте. Возможно, спустя время я появлюсь уже с хороводом этих растений. Будем очікати. Да, они в августе-сентябре в самой красе. И угу. вот как бы э это всё можно будет увидеть визуально. Ну сегодня закладываем фундамент, правильно? Так, да. Для подачи. Анонсуй. Угу. А скажіть, а що робити з сіянцями, які не пройшли відбір, до прикладу? В нас есть такое понятие подарунки. Ну, угу. а, это. Да, так. А, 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 значит, мы их отправляем в смесь, и в этой смеси очень многим такие веселые ребята. Есть такие группа Герги, называется Веселые ребята. Угу. Они все совершенно разноколерные. Так. И вот как бы мы тоже формируем такую группу Веселые ребята из всего, что потеряла бирочку и поэтому мы не можем uh -huh. определить по луковице, что там зацветет. Uh -huh. а, не быть профессионалами невозможно, и вместо красного прислать белого заказчику. Uh -huh. вот. И вот с этого всего неопознанного, а, с, и, исходного материала, который не прошел э, селекционный отбор, мы формируем либо подарки, либо смесь, э, охотно-садоводы покупают эту смесь на совершенно в других ценовых позициях. И либо вот формируются подарки, потому что, э, когда за тобой идет шлейф э, человека, у которого коллекция и прочее, так или иначе, появляется очень много э, соратников, даже с обычных профессий, казалось бы, физики, лирики и прочее. Вот им мы, собственно, и дарим эти угу. цепи. А кому из ведомых людей свои коллекции даровали? Например, угу. очень интересный был случай, когда было 60 лет графу Шереметьеву, угу. и нужно было в Париж доставить не луковицы, а достаточно быстротечно, чтобы попал бы из разных э, э, гладиолусов. Угу. И вот, э, ну, к нам обратились, мы сделали 60 разных э, гладиолусов, и ему была доставлена э, вот э, эта невероятная а я, а який, гамма окраски. как это было сделано? Да. Ну, летаком? вот, <laughs> дали таком. Э, и вот как бы вот этот случай, мы, я потом имел э, счастье общаться с Рафом Шереметиным, угу. он был в Киеве э, на аудиенцию меня и мы немного общались с ним на эту тему вот жене очень понравился такой вот подход mm -hmm. э, к вопросу вот ну вот пожалуй это вот самое яркое что я могу описать mm -hmm. э, потому что э, мужским цветком считается гладиолус вы наверное помните э, а может не помните это я напомню легенду э, двух э, э, гладиаторов да, да, заставили на арене биться, они не предоставили такого удовольствия друг друга уничтожить. И тогда их решили умертвить, потому как удовольствие не доставлено, функции они не выполнили. И брошенные мечи им, ими в землю которыми они не хотели э, друг друга уничтожить. Э, с них пошли цветоносы и появились а, гладиолусы. Да, вот такая вот существует легенда. С этого времени э, цветок гладиолуса считается мужским цветком, символом чести, символом дружбы, мужской, мужности. да, мужности. вот э, гладиаторы, кстати, их носили как оберег именно угу. луковица гладиолуса. Так что вот мы уже описали целую сцену и с точки зрения красоты подарка графу Шереметьеву, и угу. вот с точки зрения э, ушли корнями э, в какие-то легенды и, и uh -huh. мифы. Скажи, а еще, кроме мамы, кто-то помогает вам доглядать за квитами? А, сестричка Поленко, uh -huh. Елена прекрасная, есть сорт, белый с красным пятном. Вот это по ее поводу, да. Uh -huh. И, значит, племянники. Пока их сортов нет, это для них большая перспектива еще поработать с коллекцией и, uh -huh. возможно, услышать свои имена. Uh -huh. <laughs> вот. Так что э, uh -huh. семейный бизнес он все же предполагает э, э, какой-то суженный круг, э, uh -huh. а это и качество. Наверное, uh -huh. человеку, uh -huh. который не за страха, за совесть, подбирает коллекцию, старается не допустить сортовой примеси. Вот это должно быть все семейное. Мы все uh -huh. же фамилии расписываемся на качестве посадочного материала и осознанном сорте. А щеки с и у вас кремквитев. Чем <связать> ну, все? с некоторых пор, как только жизнь современной э, Украины э, пошла по э, капиталистическому образу развития, э, значит, э, очень многие пошли зарабатывать сами э, деньги, э, обосновали свои бизнесы и вокруг этого, э, ну, и обустроили свою жизнь э, mm -hmm. вокруг хлопот, вокруг своего детища в виде бизнеса. Ну я в этом плане оказался не исключением. А Как бы правила. и вот как бы мои интересы в бизнесе, это и есть главная задача дан приказ выжить, так говорят, а вот віддушины, оберегом, талисманом и душевним отрадой являются как раз більше цветы, которые наверное, незримо допомагають, оберігають и все остальное прочее. Скажите на останок, щоб квітковий бізнес був так само успішний, як ваш що потрібно робити? Дайте поради настанови. Ну, во-первых, в любом бизнесе, э, очевидно, э, вера э, в успех это mm -hmm. и психология победителя это одно из самых важных вопросов но детальный разбор и фундамент четкое понятие на какие ингредиенты разложен бизнес каков рынок какие обстоятельства в будущем примерные тенденции mm -hmm. это и есть залог успеха твоя личная психологическая подготовленность и тенденции развития этого бизнеса ну согласно, маркетинговых изысканий. Вот угу. это, пожалуй, два кита, на которых базируется успех и бизнеса, и цветочного бизнеса, в частности. Селекціонер це перш за все вчений біолог, який володіє величезними знаннями в області таких наук, як генетика, систематика рослин і тварин, анатомія та фізіологія. Але, як на мене, цього замало, адже справжній селекціонер це людина, яка закохана у свою справу, яка прокидається та засинає з думками про неї. Шановні глядачі, сьогодні у нас в гостях була людина, яку я щойно описала: селекціонер Олександр Васькін. Олександр, я вам вдячна за те, що прийшли, за те, що завітали. Я хочу вам Бажать и надхненье, чаруйте и надали нас, да своих друзей той которую его выстворите. Спасибо, на Красота спасет мир, так что сегодня это неимоверно важно. Поэтому мы уже проанонсировали появление этой коллекции со мной или без, поэтому э, ну, будем подходить к предмету, может быть, еще одушевлен. С радостью. А с нашими глядачами я прощаюсь ровно на тиждень. На все доброе.